Некомпетентные техноблогеры номер один. НН Ами и его клавы на Autemu Red. Хотели Это разоблачение на кого-то? бы вы, чтобы в видеоролике под названием топ-5 клавиатур вам втюхивали клава DEX, ну или же разъясняли понятное, ну или же в видеоролике топ-5 бюджетных и хороших микрофонов вам бы советовали майк На 2 минуты. Топ-5 микрофонов, видос на 2 минуты. за 10к. Хотеть не вредно, ведь существует на ютубе такой человек, как NoName. Однако, здравствуйте. Плюхайтесь на диван. Вам вообще интересно смотреть разоблачение от Genshin Impact с 23 подписчиками на другого чела, который снимает видосы на 2 минуты с топ-5 бюджетных микрофонов? Вам вообще как? Ну, наша сфера, как бы, покопаться в говне интересно, белье вот это вот понюхать грязненькое. Но мне кажется, просто душно будет. Идите Балтику 9, но мы начинаем. И давайте же начнем с видеоролика. Кто же съел говнеца? Кто же насрал в трусы? Кто оставил черкаш в унитазе? Сегодня мы с вами узнаем. Передача Малахов. Топ-5 механических клавиатур. Сразу же скажу то, что вся подборка это полнейший бред. А сейчас я вам буду разъяснять, почему это бред. Всем привет, это топ-5 механических клавиатур от дешевых до дорогих. Dex Blaze, 80% клавиатура с Altium Red свечами. Цена Otium. Otium Red. Otium. данной клавиатуры равна 3600 рублям. И первое же, что он нам советует, это ебаная клавиатура от DEX. Сейчас же данная клавиатура стоит 3000 рублей. Ну, Нейм, тебе вообще в кайф советовать клавиатуру на Autem свечах? С Altium Red свечами. А, точно, так это же не Autem свечи, это Otium свечи. Otium, блядь. А чё не опиум? Главное не опоздать, пока они не закрылись. Что происходит? Здравствуйте. А, что? А у вас есть клавиатуры? Да, есть. Вот одна, значит, Autem свечи, а другая Otium. А в чем разница? Да хуй. Это сценки, как они правильно, скетчи в Майнкрафте. Чел снимает про девайсы, ставит на геймплее Форзу и делает скетчи в Майнкрафте. Блять, он гений. Название смешнее, просто. А у вас есть хуётим? Бля, вроде бы, блядь, была ща где-то на складах посмотрю. Dex Tanta VRS. Вы спросите меня, что по свечам. А те же самые свечи, то, что и у прошлой клавиатуры. Только эта клавиатура уже 60%, а не 80%, как прошлая. Да, ёб твою мать, ты чё, муха, что тебя так на говно тянет? Любая клавиатура на Autem свечах, а тем более от DEX, это бан. Ну, на самом деле, последние аутему свечи, премки их неплохие. Так что не надо прям про все аутемы так говорить. Раньше, да, они исключительно бюджетная хуйня делали. Но эта бюджетная хуйня стоила своих денег. Но все равно советовать это бред. Сейчас же, как будто бы нет. Почему спросите вы? Да потому что в этом свече недолговечно, у них пружины. Это любой даже начинающий, сука, техноблогер в мире девайсов знает. А также он ни у одной клавиатуры не назвал ни профиль кейкапов, ни из чего сделаны кейкапы, ни про стабилизаторы не рассказал, ни хрена. Да даже банально вид крепления плейда. Но нет, мы назовем цену и какие свечи стоят в этой говной клавиатуре. Далее же он называет... Почему никто еще эту базированную картинку не перевел на русский? Вот у меня вопрос. Вот этот как бы, ну, для тех, кто... Вот эта картинка, она гуляет по интернету как база среди всей базы. Почему она до сих пор на английском? Вот как бы, вообще как бы, подписчики, без шуток, без рофла, найдите вот эту картинку, переведите ее на русский, не через Яндекс.Переводчик, а нормально, по-человечески. Сделайте вот ее на русском, она будет гулять по интернету, а вы будете ее автором, потому что это очень полезная, очень важная картинка, но она лишь на инглише есть. И многие в сегменте не понимают, что такое сэндвич маунт, гаскин маунт, вот это все. Мы назовем цену и какие свечи стоят в этой говной клавиатуре. Далее же он называет средние клавиатуры от Dark Project и Ardor Gaming. Конечно, спорные клавиатуры, но окей, но я все их брать ни в коем случае не стал. Когда существует альтернатива от тех же Ардоров и Dark Project, блять. Меня же больше смутило то, что он в конце в топ вставил, блять. Сейчас самая дорогая клавиатура, которую я нашел в DNS, это Warmila VM87 Sakura R2. Идет на свечах Rose V2, и вы их можете поменять. Также она идет в формате... Вармила. КЛ 80%, или вы можете купить ее КЛ 100% клавиатуру. Кал, хуйня, залупа. Блин, чел позорит мои картинки, что-то какую-то хуйню реально затирает. Брать Вармила в 2024 году это то же самое, что и себя не уважать. Потому что Вармила это давно уже не премиальный бренд. Это уже давно оверпрайс кал, который пытается выехать на неразбирающихся людях. Ау, блядь, чел, ну Да. ты на приколе. Также хочу уточнить то, что Ну, Dex... это факты, это факты. Хуча дополнить. Вармила это реально пиздец. Это самое страшное, наверное, в сфере клавиатур сегодня.
Blaze стоит не 3 с лишним тысячи, а ровно 3000 рублей. А вот уже Dex Tanta VRS стоит 3600 рублей. Почему, блядь? Нахуй ты картинок столько вставляешь? Он как будто бы, знаете, ща. Как будто бы просто такой взял, зашел, вот скачал мой аниме PNG, вот так вот выделил все, закинул в монтажку, и после этого просто как бы начал их перечислять. Вообще не под эмоцию никакую. Это на монтаже нельзя было сразу правильно озвучить. Зачем ты это в конце добавил? Я прям представляю, как ты монтировал. Вот я допустил ошибку на озвучке. Что же делать? Перезаписать? Да не, в пизду, это слишком умно. А давайте-ка я в конце вставочку сделаю, где скажу правильно. Я знаю, как стать богатым. Я свой новый пак солью не бесплатно, а на бусте за 100. Цену. Этот видеоролик наконец-таки закончился, и мы можем переходить к следующему. К части монтажа и озвучки Кстати, у меня отец еврей. данного человека мы еще вернемся, поверьте. Мекси, шмекси, секси, спасибо большое за редик. И еще я хотел сделать разбор на данный видеоролик, но, блять, он там говорит такую очевидную хуйню, что навязывается вопрос, а нахуя это вообще в отдельный видеоролик выводить было? Который, между прочим, длится целую минуту. Так что давайте перейдем к видео топ-5 хороших и бюджетных микрофонов. Привет, это топ-5 дешевых, но хороших микрофонов. И мне абсолютно пофиг, то, что у меня выходил такой же ролик на канале, так что приступим. Также здесь не будет говна такого, как HyperX, на которого Рабаши вешает 2 поп-фильтра, чтобы убрать звуки ПИБ и дыхания. При том, что HyperX конденсатор, Чего, блять? Че? У HyperX нету проблемы с БИП. его все равно херово Он слышно. хуёвый, но там проблема не в БИП. Да, USB-шный микрофон можно хоть как-то криво-косо настроить, но это все равно не отменяет тот факт, что HyperX очень херово слышно. У мужика почти 225 тысяч подписчиков. И на вид ему тридцатник, и он даже не думался купить дешевенький XLR микрофон. А сколько мне на вид? Если вот этому мужику тридцатник, мне сколько? Давайте не так, давайте вот так вот. Давайте вот так вот. Сколько мне на вид? Насколько плохо я выгляжу? Ну да, блядь, так выгляжу в жизни, зато без масок сижу, какой есть. Любите меня таким, какой я есть. Вместе с аудиокартой. Даже тот самый же Behringer C1 будет лучше того вашего HyperX. Ну и аудиокарт возьмем от Behringer. А туториал по настройке звука на Behringer. Behringer кринж на сегодняшний день, сразу скажу, потому что Фифуни выпустили микшер за меньшие деньги. Ютубе очень много. Я не туда заехал. А так, что погнали говорить про Он не про котов, но я там хуёво слышно было, может я не понял. дешевые хорошие микрофоны. Кто это, блять? Ты половину своего видео, которое 2 минуты длится, какую-то хуйню несешь вместо того, чтобы хотя бы что-то рассказать о бюджетных, хороших микрофонах. Лично мне вообще похуй то, что он 2 поп-фильтра, блять, на свой говный микрофон вешает. Я открыл видео под названием топ-5 хороших и бюджетных микрофонов для того, чтобы послушать, блять, какие есть хорошие и А бюджетные. я хочу рассказать, как я сегодня сходил покакать, как я посмотрел Стинта, как я сходил к булочке. И вообще вам очень важно знать, почему я сделал этот ролик. Вот, проснулся, улыбнулся, потянулся, решил, а почему бы не порадовать своих любимых подписчиков, чтобы заснять данный видеоматериал. Вот, это очень важная информация для роликов, если что. И микрофоны. Дай подборка у тебя микрофона со звуковухой сейчас не очень. Когда можно взять так старт? Ты срал 2 минуты, как... А я не знаю, у меня последнее время, я, короче... Как тебе объяснить? Я... Вот уехала Даша, и я решил экспериментировать. То есть я в день заказываю 2 доставки, ну, я кушаю 2 раза в день, заказываю доставки, и где-то 70-80% того, что я заказывал за эти дни, это было всегда что-то новенькое. Что-то прям вот того, чего я не пробовал, не заказывал. То есть обычно, когда мы с Дашей что-то стабильное, вкусное заказывали, проверенное, чтобы не экспериментировать. А тут я решил проэкспериментировать. И вот, наверное, из-за того, что я жру абсолютно разное, абсолютно несовместимое между собой и вредное, наверное, поэтому я сру очень много. Поэтому за сегодняшний день я уже срал 3-й раз. И причем это не понос. Я просто сру 3 раза в день. CM60 и ту же самую Поэтому я понимаю, что смысла мне долго сидеть нету. Пришел, вывалил маленькую какулю и пошел дальше кайфовать. звуковуху и будет дешевле и точно такой же по качеству звука. А может быть даже и лучше. Немножко характеристики перечислять буду, а в основном много не буду, потому что, наверное, вы и так все их знаете. Maono AU4. Конденсаторный микрофон кардиоидной направленности. Цена данного микрофона 3900 рублей со скидкой и 4200 рублей без. А те, Насчет Мауна. Говорю, поясняю за Мауна. Мауна, заебись, начали делать буквально недавно. Мауна стоит брать только актуально, самые последние версии. Вот самые последние микрофоны у Мауна, заебись. Старые версии у Мауна хуета. И с Фифайном тех же годов, тех же цен, они не сравнятся. Мауна сейчас заебись делают тут хай-сегмент, что-то около десятки тысяч, PD200X, PD400X. А Мауна старенькие не надо.
Прикольно, два одинаковых микрофона в разные топы сувать. У ноунейма до этого топа был также топ, где он тоже рассказывал о бюджетных микрофонах. И он вставил два одинаковых микрофона в этот топ и в тот топ. Привет, не знаешь, какой микрофон выбрать? Я помогу. Сразу говорю, я не эксперт, это просто мое личное мнение, какие микрофоны лучше, какие нет. Так что просто слушайте и выбирайте. Maono AU4, хороший конденсаторный микрофон, подойдет для посиделок в Дискорде и игры в КС. Да даже так вообще пофигу, закрою на это глаза. А где тесты Ой. микрофона? Чтобы На какую камеру ты снимаешь? Sony A7 IV. Вот такая вот. С объективом там ровно от 40 до 70, по-моему. От 75... 28-75 миллиметров. Вот такой вот. Вот такая дура здоровая. Ля, какая линза. А? Нормально? Нормально, блядь. Хотите сфоткаю вас? Сейчас как, блядь, вас сфотку? Подожди. А ну-ка улыбайтесь. А ну-ка, чатик. Улыбочку. Сюда. Ля, ну какие красавцы. Какие красавцы. Ну просто ля. Просто солнышки. Слева направо. Вот они мои. я понял, как он звучит хотя бы. Скидки. Сейчас будет не совсем дешевенький, но хороший микрофон. Maono PD200X. Динамический микрофон. Цена сия произведения 9400 рублей. Конечно, я не спорю, то, что это хороший микрофон, но это Хороший. точно не бюджетный микрофон. Бюджетный микрофон, который стоит максимум 7000 рублей. Ну никак не 10 кусков. Ладно. Ну, кстати, да. Вот я помню, мне чел... Ну, как бы я мнение такого, что бюджетно может называться и штука за 10 тысяч, если она по цена-качество охуенно. То есть бюджетная в своем ценовом сегменте. Это как говорить про спорткара условно. Типа этот спорткар бюджетный является как спорткар. Этот микрофон бюджетный как микрофон в своем ценовом сегменте. Но в данном случае с Maono PD200X, ну, он не является бюджетным. То есть качество можно не хуже, чуть по-бюджетнее купить. Но у него софт пиздатый. Вот именно софт прям, ну, вывозит конкретно. Ладно, посмотрим, что там дальше будет. Следующий микрофон это Fifine K688. Динамический микрофон. Его Блядь. цена Ну, составляет вот это позорище. Это неудачная модель у Fifine. 6900 рублей со скидкой и 7100 рублей без скидки. Это один из самых неудачных микрофонов Я не готовился, честно. Я не смотрел этот ролик. Fifine. Только потому, что есть много случаев брака. А также он стоит столько же, сколько и Fifine AM8, но Fifine AM8 лучше этого микрофона. И сейчас ноунейм будет конкретно к тебе обращение. Я знаю, что ты 100% посмотришь это видео. По крайней мере, я надеюсь на это. И сразу говорю то, что я это все делаю без негатива к тебе. Я хочу тебе дать советы по готовился. улучшению твоего контента, чтобы у тебя не было одного просмотра на видео. Во-первых, тебе надо научиться нормально монтировать и делать хорошие превьюшки. Потому что просто колбасящийся по всему экрану аниматян это как-то странно и вызывает у многих людей эпилепсию, в том числе и у меня. Ну да. Я немножечко даже оскорблен тем, что моих девочек с моего пака используют вот так вот бессовестно. Просто берут и вставляют без смысла. А на Вот чел катается и катается. Да, качество хуевое, но нормально. А тебе не похуй. Геймплей идет, чел говорит, ты подкаст слушаешь, все. превьюшки я и подавно бы не кликнул. А так Говорит чел с 28 подписчиками. И чё? И чё, блядь? А у тебя сколько подписчиков? А? Какая разница? Чё, он не имеет права высказываться, давать советы? Но у него же лучше по факту, чем того, кого он обозревает. Какая разница сколько? также я тебе советую увеличить хронометраж видео, потому что у тебя видео иногда меньше 1 минуты длятся. Карл, и напоследок разберись по мат-части в девайсах. Хотя бы немножечко мат-части своих видеороликов говори. Когда ты делаешь топ-клавиатур, так скажи, какой вид крепления плейда там, какой профиль кейкапов, из Нахуй чего надо. состоят кейкапы, какие стабилизаторы, какие свитчи, Нахуй смазаны надо. ли они и так далее. Ну и в общем-то, вроде как Это все лишнее, это все для этих душнил, гиков, вот этих вот. Нахуй надо. я все сказал. Ну а я с вами не прощаюсь. Бай-бай. Здравствуйте. А? Что? Осуждаю. Здравствуйте. А у вас есть... Ой, можно я на этом моменте выключу? Я не хочу разочароваться в видосике. Мне тяжело актерскую игру вообще, в принципе, людей смотреть. Многих подобного жанра.